Поздравляю, вы смотрите наше новое travel-видео и по совместительству инструкцию, что не надо делать в путешествии. Первый пункт – никогда не записывайте подводку в самолете. Всем привет, мы летим на Мадейру. Да, это оригинальный звук. Тут мы обсуждаем свои ожидания от путешествия. Я, например, говорю, что планирую по-настоящему отдохнуть, а не носиться по всей Мадейре в поисках приключений. Спойлер – без приключений не обойдется. Я думаю, будет круто. А ты? И сразу же второе правило – никогда не фотографируйте на полароид в иллюминатор самолета. Это из-за вспышки, наверное, было. Конечно, если не хотите испортить пару кадров. Пришло время рассказать, что аэропорт Мадейры – один из самых опасных аэропортов в Европе. Из-за горного ландшафта места для полноценной взлетно-посадочной полосы на острове не нашлось. И в 1977 году здесь произошла самая крупная авиакатастрофа в истории Португалии. Но в 2000 году полосу увеличили за счет эстакады, так что теперь аэропорт без проблем принимает даже большие самолеты. Кстати, на эту эстакаду прямо над трассой мы и приземляемся прямо сейчас. Мы не разбились, поздравляю! Мы прилетели в столицу Мадейры, Фуншал, чтобы отметить свою годовщину. Сегодня ровно год, как мы поженились. На Мадейре мы будем неделю, первые 2 дня в Фуншале. Самый красивый вид из аэропорта, который я видела. Итак, чтобы добраться из аэропорта Фуншала до Фуншала, вам нужно сесть в автобус, который стоит 5 евро. 5 евро. Андрей решил стать блогером, а теперь все фотографирует. Я тебя поймала с поличным. Снять теперь. Мы взяли кофе в самолете. Он был просто ужасный, как очень разбавленный 3 в 1. Решили оставить и попробовать на земле, потому что говорят, что на высоте кофе невкусный из-за высоты, собственно говоря, но он такое же говно, как и до этого. В общем, отстой. Аэробус. Там такая очередь сзади. Вот и наш автобус. Сейчас присяду с ним что-нибудь поиграть, только я не умею. Андрей пошел за водой, покажу вам нашу комнату. Кроватка, шкафчик, такой вид. Еще у нас есть балкон. Наверное, закрыла. Я не знаю, как открыть. Да, сейчас очень жарко. Хозяйка сказала, что можно пить из-под крана. Ничего себе! Она как моя голова. Ну, не супер вкусная, но нормальная. Погода супер. Сегодня, по-моему, до 26 и солнечно. Прогноз погоды меняется здесь постоянно. Дальше сегодняшнего дня не загадываем. Сейчас пойдем гулять и потом ужинать. Мы не можем понять, куда идти ужинать. Нашли кафешку с безлимитными сушами, но там не очень красиво. Или идти в обычное кафе с роллами, где не безлимит. Короткая за все включено, длинная за не все включено. Давай. Мы идем во всем включено. Но мы еще подумаем. Паштел де ната и кофе. Мы идем в магазин, Потому что мы забыли что? штатив. Да, это третье правило. Не думайте, что кто-то другой возьмет штатив. Мы полвечера потратили на поиски, но все-таки. Красивым видом во влоге быть. Так что магазин Алихоп рекомендуем. Мы нашли тут бананы. Офигеть. Первый раз в жизни вижу, как растут бананы. Покажи нам бананы. Сейчас покажем вам наш новый фотоаппарат. Смотрите, какая магия. Вы это видели? Вот это да. Кажется, мы идем сюда. Со своим новым шопером розовым, со своим новым штативом. Смотрите, что нам принесли. Это какая-то рисовая булочка. За нашу свадьбу до сих пор не верится. Это чай. Блин, она такая, как будто резиновая.
У нас на все комментарии вкусно. Это похоже на... Омлет, мне кажется. Похоже на котлетку рыбную. Будем Очень ждать вкусно. следующее блюдо. Нам принесли вот такой набор. Давай по одной попробуем. С клубникой, с ананасом. Теперь надо чокаться. И сразу есть. Будем кушать и отмечать. Доброе утро! Мы идем смотреть дельфинов, возможно, китов, но я даже не рассчитываю. Я вообще думаю, а если дельфинов не будет, вернуть деньги? Я просто надеюсь, может, дельфинов не будет, а мы бесплатно покатаемся в океане. Две карточки. Это с местами прям? Не надо будет толкаться? Мне кажется, потолкаемся. Нас очень быстро стали запускать вот на этот кораблик. Угадайте, кто последний? Мы успели. Посмотрите, какие тут дырки. Вот надо мной будут, наверное, смеяться все вот эти люди, если я уроню туда телефон. Кажется, мы отчаливаем. Я пока никого не вижу. Пришлось надеть очки для зрения. Глаза просто невозможно открыть. Потому что капитан заставил посмотреть. Вот кто на самом деле высматривал дельфинов. Но никого не было видно, и скоро начало хорошенько трясти. Так что даже самые стойкие ушли с палубы. Мы продолжали всматриваться в горизонт, и вдруг мы увидели ее. Короткоплавниковую гринду. Это дельфин, но поведением больше напоминает крупных китов. Например, у гринд, как у китов и людей, есть институт бабушек. Наверное, тоже закармливают гринденышей моллюсками. Слушай, моя море, запахи соленого моря в этой бездарной пустыне. Тяни их, как дым, тяни их, как ноты из Андалусии. Вышло солнце, и вокруг нас плещутся дельфины. Снимают. Мы оба хотим Что ты? быть свободны, поляна лета всегда по погоде на летнюю Россию. Слушай, моя Нам рассказали, что дельфины сейчас кушают, и поэтому вокруг летает куча птиц. Но совсем скоро нам стало не до дельфинов. Андрей немножко укачал. Но мы вроде уже двигаемся назад к Фуншалу. Так что 4-е правило Не забывайте, пожалуйста, если есть вероятность, что вас укачает за час или там как по инструкции, выпить средства от тошноты. Не переживайте за Андрея, ему стало лучше. Вот у него уже цвет лица не такой похоронный. Наконец стало лучше, я могу выпить кока-колу. Будем завтракать, сразу обедать, отправляться дальше или пойдем спать все-таки? Нет. Конечно, спать мы не пошли, потому что в этот день нам предстояло изучить Фуншал. Пункт 1 – местный рынок с бесплатной дегустацией экзотических фруктов, который был закрыт на выходных, поэтому перед вами ассортимент обычной сувенирной лавки. Экзотики хватает и на улице. Как вам вот эти вот плоды? Что это? Табличка говорит, что это сейба великолепная, но кому есть до этого дело? Это огурцы. На Мадейре вы можете увидеть на улице все растения, которые у нас выращивают в квартирах. Сингониум, спацифилум, хлорофитум. А еще тредисканция, кадиеум, маранта, а тут вообще лаказия размером с дом. Ну а теперь факт для мальчиков. Один из самых интересных фактов о Мадейре, то, что это родина Криштиану Роналду. Тут есть отель Криштиану Роналду, стоим рядом с музеем и рядом с памятником Криштиану Роналду. Но он вообще жестко не похож. Кринжовый памятник. Признайся, что ты просто завидуешь, что в Ангарске тебе не поставят памятник. Может, еще поставить. Ну и напоследок канатная дорога к замку с ботаническим садом. Это, кстати, не он, а рандомный парк в Фуншале. Канатную дорогу мы оставили на следующий раз. Pass me that lovely little gun, my dear, my darling one. Я ожидал немножко другого. Я надеюсь, что это все временно и скоро будет красиво. Но сейчас довольно прохладно. Очень холодно, я бы сказал. Влажно, потому что ты в облаке находишься. Дайте угадаю, вы, наверное, думаете, какие же они все бедняги, они же зря сюда приехали. За всех не скажу, но мы приехали не просто так.
А чтобы в такую ужасную погоду через горные пики пешком пересечь остров с юга на север. Ну, у нас была попытка встретить рассвет. Кажется, она не увенчалась успехом. Мы решили не ждать и пойти. Вы все правильно поняли, это 5-е правило. Хотите встретить рассвет в горах? Проверьте прогноз погоды. И хоть сейчас все выглядит очень атмосферно, давайте договоримся сразу. Вы посмотрите это на видео, а сами приедете в солнечную погоду. Ну что, идти нам куда-то вот туда? Мы утеплились как смогли. Вот такие у Андрея варежки из моих носков. Меня даже стыдно показывать. Ну ты не снимай варежку. 3 кофты, пара штанов, самые теплые носки и полотенце на голове. Наверное, его видно, да? Да не особо. Какой ты красивый вид. Там еще красивый вид. Не может быть. Мы встретили каких-то куропаток. Ты кто? Офигеть. Мы только что с Андреем обрадовались, что стало проглядываться. Вот было хорошо прям видно скалы здесь. Он побежал фоткаться на пленку. И все снова заволокло. Позавтракаем? За столиком? Да. Я пока не хочу. Небо! Это небо! С этого момента видимость и правда немного улучшилась. Видите, справа горы как будто задерживают облака. Но обратите внимание на штаны Андрея, теплее нам от этого не стало. И дождь фигачит. Мне вообще-то страшно. Пойдемте с нами. Да, я сфоткаюсь. Ну что, идем? Эй! Do you see it? Где-то есть солнце. Нам срочно нужно туда. Боюсь, что мы туда не пойдем. Завтракаем местными мадейровскими бананами. Чем отличается? Ну, во-первых, цветом. Ну да, чуть более рыженькие. Итак, мы подкрепились и готовы рассказать вам, что еще тут можно увидеть. Во-первых, туннели. Конечно, вы их уже видели, но поверьте, тут их очень много. От совсем маленьких до средненьких и даже Ну он маленький, кажется. довольно больших. Внутри намного холоднее, чем снаружи. А еще можно промочить ноги. Мы уже не удивляемся туннелям. Это, наверное, 7-й. Уже сбилась со счета. Но вы не подумайте, что я жалуюсь. Красиво очень. Если вам повезет с погодой, как нам, то сможете потрогать облака. Скажи еще раз. Да, супер! И как следствие этой высокой влажности – водопады. Некоторые из них тут явно только из-за дождя. А еще из-за него тут куча луж, которые приходится преодолевать разными способами. Ты не намочилась? Ну и, конечно, лестницы. Скользкие, опасные. Настоящий ужас акрофоба. Но зато с замечательными видами. Очень долго поднимались. И еще очень долго подниматься. А вот что будет, если совместить лестницу и водопад. Посмотрите на нашу очередную лестницу. Наконец-то, по-настоящему устав из-за этих бесконечных подъемов, мы практически дошли до следующего пика. Идем к какому-то дому. 11 часов утра. Мы уже непонятно где. Как видите, погода все ухудшалась. Но Андрей продолжал подбадривать меня своей улыбкой. Это все улыбается. Это вообще невыносимо. Тяжело. Пахнет кофе. Кофе будем пить. Мы заняли единственный свободный столик. Вы когда-нибудь сидели в кафе так, чтобы туда залетало облако? Немножко запутались волосы. Я даже не представляю, что с этим делать. Вот моя многослойная одежда. Думаешь, упадет? Будешь рассказывать? Да холодно очень рассказывать. Вот отсюда вот так вот пришли здесь сейчас. Решили не идти на пик, потому что погода ужасная. Ребята сказали, что там ничего не видно. Вот это второй пик, до которого мы не дошли. Очень красиво, вот особенно над облаками. О решении не подниматься на пик мы не пожалели. Ветер все усиливался и практически сбивал с ног.
А облака стали такие плотные, что я даже потеряла Андрея. За деревом. Надеюсь, вас не смущает мой внешний вид? Андрей тут расфилософствовался. Я решила подснять. На самом деле это было очень круто. Я не соврал, что это, наверное, лучшее, что я видел в жизни. Но судя по фотографиям, это могло быть еще раза в 3 круче. Но это повод вернуться. Я вообще не жалею и всем советую эту тропу. Я не понимаю, почему говорят, что Природа нет плохой погоды. вот облака. В облаке очень ужасно. Это вообще ни капельки не романтично. Тебе не кажется, что очень легко дышится, вот если попробовать вдохнуть? Да, очень легко. Я думаю, что в облачную погоду это тоже очень интересно, но реально. Здесь ощущение, что ты нигде, потому что вокруг белое молоко. В этом молоке мы и спускались. Какой замечательный вид! Вау! Что, мы пришли. Вот, видите, первое. 7,9 километров. Или 8,8, непонятно. Или пешком? Ну, я могу пешком. Наши любимые, идем по дороге! Ура! Забегая вперед, этот путь по дороге оказался самой приятной частью спуска. Мы ушли с дороги вот сюда. Не переживайте за Андрея, он просто немножечко упал. Скользко. Глава следующая — мистический лес. Видимо, здесь очень часто облака, и поэтому на деревьях вот такой мох растет. Посмотрите, какие бороды. Вот это вот все, оно очень скользкое. Андрей опечален, что у нас такой тяжелый путь. Очень страшно, что упадешь. Идти, правда, было очень страшно, так что мы почти ничего не снимали. Но одно забавное видео я все-таки обнаружила. Мы идем по лесу уже 100 лет. Посмотрите, какая тут чаща. Такие вот лианы с колючками. Иногда даже приходится срубать их палкой. Тут они, в принципе, не мешают, пожалеем. Но когда они мне мешают, ты их вот так... Ну, для других путников тоже, а то они разрастутся тут, и тропа зарастет. Мне кажется, мы одни тут ходим. Мы не встретили никого. Единогласно этот путь через лес признан самым сложным за весь день. Кстати, тому, кто первый угадает, кто из нас упал 10 раз, а кто 0, мы отправим открытку из Португалии. Ответы пишите в комментариях. Так и идем. Ну и через пару часов, Мы вышли к какому-то парку. как видите, Андрей все еще не мог поверить своему счастью и отбросить палку. Голубое небо. Это, наверное, кстати, океан, да? Не верится. Чтобы всем точно стало понятно, какой путь мы проделали, рассказываю еще раз. Мы проснулись в Фуншале, вызвали такси и поехали на Пикарейру встречать солнышко. Насладились рассветом и на своих двоих отправились по тропе PR1. Вот здесь, наверное, было бы очень красиво без облаков. Это мы проходим через жуткий лес и оказываемся на противоположном побережье в милом туристическом местечке, название которого с португальского переводится как «горящий лесопарк». Какой водопад. Мне сюда надо. Но идти к водопаду после такого тяжелого дня уже не хотелось, а вот позалипать на местных птичек было в тему. Ну и свой водопад, хоть и очень маленький, мы тоже нашли. А еще наткнулись на знаменитую местную леваду. Левада — это вот такой канал. По нему вода доставляется до засушливые районы острова. Как говорится, не плюй в леваду. Тем временем мы спустились к Сантане. И первое, что бросается в глаза, очень много цветов в горшках у домов. Честно, я нигде такого не видела. Сам город тоже очень зеленый, к радости местного скота, которого тут тоже очень много. И куда же без гортензий. Напоминаю, что сейчас ноябрь, далеко не сезон, но даже так выглядит супер. И если вы устали от моей бесконечной болтовни, то просто представьте, каково Андрею. Вот оттуда из облаков мы спустились. Очень грязно. И что, тебе стыдно заходить? Ну да. Вот такой у нас, оказывается, номер. Я вообще не помню, чтобы мы такой бронировали. Но душ в номере и ладно. Помнишь, что это такое? Вид на океан и на традиционный домик. Не хотела в этот влог снимать вообще еду. Мне кажется, эти ужины никому не интересны. Но Андрею посоветовали на волейболе. Сказали, что обязательно на Мадейре нужно выпить. Хочу сказать, что с медом, просто чтобы поправить здоровье. Потому что вы сами видели сегодня, где мы ходили. И быстренько пробегусь по еде. Тут бакаляо, ребрышки. Но ощущение, что там вообще нет мяса. Салатик. И это, наверное, кебаб. Вау. Это мясо? Видите, картошечка с рисом, сразу видно, что мы в Португалии. Все, будем кушать и пробовать. Ничего себе, Облачная. красивый, там это красиво. Облачная укладка. Тоже очень красивая. Гадость? Да. Немного как-то обжигает. Как будто
Градусов 35. А сколько надо? 25. Ну нет, сейчас понравился второй год. Типичный Андрей, пункт 2. Он все пробует и такой, фу, а потом такой, ну, вроде ничего. Все, будем кушать и работать. Ага, напившись. Пройденные вчера 20 километров по горам на утро дали о себе знать. Перед тем, как пробовать идти гулять, мы решили размяться немножко. Вот так вот. У нас из отеля даже виден остров, на который мы не поехали в этот раз, но обязательно поедем в следующий. Вон там остров Санта-Порт. Пока я тут глажу котика, рассказываю. Мы выползли из дома только под вечер. Отсюда 6-е правило – полегче на хайках. Было, правда, очень тяжело, но и упускать целый день жаль. Тем более, мы не могли не показать вам главную достопримечательность Сантаны – традиционные домики. В ноябре туристов на острове немного, но тут все равно выстраиваются очереди из желающих сделать фото. Слава богу, домиков хватает на всех. Внутри обычно лавки с сувенирами в виде тех же самых домиков и местная продукция. Но Не все традиционные дома просто выставлены для туристов, некоторые из них абсолютно жилые, и это очень мило. Ну и вдохновившись успехом и немного разогрев ноги, мы пошли дальше. На очередной обзорной площадке мы встретили парня. Он сейчас появится из-за Андрея. Он попросил нас сфоткать его, ну а мы подбросить нас до следующей точки. Какая-то утка, какие-то волны. Куда-то мы приехали, не туда немножко. Нам надо было, да, туда наверх. Короче, мы огляделись, распугали местных уток и пешком пошли обратно. Дорога, которая на машине занимает минут 5, пешком отняла у нас 40. Мы дошли до замечательной обзорной площадки. Почти темнота. Но мы все-таки успели до заката. Страшно? Ого! Я вообще такие вещи не очень люблю. Ищи страху пример, как его избежать. В этом мире пустот, кому принадлежать. Доброе утро всем, у кого в отеле потерялся фен и кто идет с мокрой головой. Я решила, что я все равно болею, поэтому вряд ли будет хуже. Мы с Андреем, вот он, все еще здесь, прибежали на автобус. Смотришь расписание? Мы сегодня уезжаем из Сантаны в какой-то город, который находится на северо-западе острова. Чтобы туда попасть, нам нужно сменить 3 автобуса. Андрей вот переживает, как всегда. В общем, надеюсь, все будет хорошо. Смотрите, там горы, здесь океан сейчас будет. Приехали. Андрей опять с кем-то общается, узнает дорогу. Надеюсь, это не наш новый попутчик. Но это был он. Кстати, запомните этого парня из Франции, мы с ним еще встретимся. У меня уже высохла голова. Сидим тут, там океан. Ждем автобус в следующий город. Смотрите, какой тут отельчик. Вот бы прикупить такой. Мы бы жили на 1-м этаже, на 2-м этаже комнатки. Вот тут какая-то VIP-комнатка. Верно, чтобы тут на острове что-то отремонтировать, нужно очень много денег. Что за развалюха к нам приехала? Второй автобус был даже чуднее предыдущего, а места в первом ряду тот еще аттракцион. Чего стоит только наш колоритный водитель. Кстати, чтобы предупредить о себе встречную машину, скрывающуюся за поворотом, он просто бибикал. Надеюсь, это надежно. Если вам кажется, что кадров из автобуса слишком много, то это сделано специально, чтобы вы по-настоящему прочувствовали наш день. Ну и куда же без ремонта дороги?
Не могу не рассказать, что на Мадейре очень много тоннелей. Иногда ты даже не замечаешь, как вылетаешь из одного и тут же влетаешь в другой. А у нас тут вторая пересадка. Видела эту церковь? Моя любимая церковь. Андрей очень хотел в этот город, чтобы посмотреть вот эту церковь, но она очень далеко. Это, наверное, сколько, я не знаю, Отсюда 1,5 близко. часа. Посмотрели издалека. Это Сау-Висенте. И только посмотрите на эти скалы. Много раз видела в Инстаграм. С дрона это все выглядит просто потрясающе. Мы пришли в ресторан на берегу океана и заказали всякую разную рыбу. Будем пробовать. У нас 3 часа. Мы будем сидеть здесь 3 часа и брать максимум. Смотрите, какой у Андрея красивый вид. У меня стена просто кирпичная. За секунду до того, как я опять расстроилась и расплакалась из-за того, что фотография ужасная, расскажу вам, что у нас тут рыбный суп, салат с сардинами, рыба-меч на гриле. Вот такой рыбный день получается. 7-е правило – не заказывайте в Португалии салат с тунцом или сардинами. Если, конечно, не хотите есть самые обычные консервы. К виду вопросов нет. Наш 4-й автобус прибыл по расписанию, так что можно сказать, что автобусы на Мадейре ходят очень вовремя. Ну и логичным выводом из этого дня становится 8-е правило. Если есть возможность, обязательно возьмите машину в прокат. Мы что-то приехали и залипли. Смотрите, какая у нас следующая точка. Природные ванны. И даже сейчас люди купаются. Очень хотелось остаться там у этих ванн, но у нас еще целый день завтра, так что идем заселяться. Это наш отель, а точнее комплекс из 3 отелей Акванатура. Мадейра, Бэй и наш с номерами-студиями. Каждый со своей спа-зоной. Но сначала welcome-дринки и рум-тур. Ну что, едем в наш номер. Ты запомнил номер комнаты? С другой стороны. Проходите. Так, у нас тут kitchen, только еда платная, Андрей. Не забудь. Душ и такие кроватки. Комплимент! Нам сделали опять комплимент. Это целая бутылка чего-то голубого. И вид. Москитная сетка, как ее открыть. И вот такой вид. Та-дам! Ну что ты улыбаешься? Ну что, поиграем в богатую жизнь. Будем расслабляться и брать из этого отеля все потраченные деньги. Кстати, о деньгах. Номер обошелся нам в 100 евро за ночь. И забегая вперед, это, конечно, того стоило. А это мы уже идем исследовать первую спа-зону с бассейном на крыше. Андрей сказал, что слишком холодно, но это неправда. Маша вообще отчаянная. Идем больше, мы быстро купаемся. Но у тебя вид-то, конечно, очень красивый. Я сейчас туда посмотрю, смотрите. О, гору. Сегодня из окна видели очень красивый рассвет. Не тот рассвет, на который Андрей возил меня в горы. А что если рассвет такой же красивый, как закат? Просто его никто не видит, и поэтому вокруг него нет хайпа. Это что, дельфины? Кажется, вот здесь будет завтрак. И да, завтрак в стоимость проживания тоже входит. Подавали его вот тут, на крыше, с таким замечательным видом. И вот такой завтрак. Горячее мы выбирали из 4 вариантов. Завтра, может, попробуем остальные. И остальное набирали сами. Мы с Андреем поняли, что вот эта вот сладость, это самая главная сладость на Мадейре, везде продается. По вкусу это вылитый тульский пряник. Короче, сидели мы еще долго, кушали, наблюдали за волнами и за тем, как на них появляется радуга. Продолжаем изучать наш отель. Идем на крышу нашего здания. Ого, тут прям крыша-крыша. Неожиданно самая скромная спа-зона на крыше нашего отеля оказалась самой приятной. Делайте ставки, выйдем мы отсюда сегодня или нет. Буду тоже отдыхать. Мы наконец-то вышли изучать окрестности. Смотрите, сколько тут геккончиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот там еще наверху. Что это за звуки?
Какие вы все тут ласковые коты. Я так разнервничалась, что даже забыла снимать. Мы вот под такой ужасной какой-то страшной лестнице спускаемся вниз к океану. Над нами были вот такие вот заросли, в них что-то шуршит. Здесь 200 тысяч гекконов. Ты идешь, и они вот так разбегаются. Ужас, что только не сделаешь ради свадебной фотосессии. Ну не зря же мы тащили с собой из континента свадебные наряды и черно-белую пленку. В этих зарослях все так шумит, вы не представляете, как будто там ходят волки. Я нагнетаю, да? Приключениями. Конечно, пленка уже проявлена, так что не буду вас томить. Приятного просмотра. This my excavation И только на закате мы наконец-то дошли до главной достопримечательности порта Монежа. Ну что, смертельный номер. Мы решили, что мы готовы искупаться. Какие рыбы? Там нет рыб. Там рыбы. Реально? Да. Что если я передумала? Страшно. А почему страшно? Что я поцарапаю? Может так просто сфоткаемся, еще типа я купалась. Давай. Вау, Маша крутая. Я герой! Холодно? Нет. Я сейчас пойду к тебе. Да. Только что мы там купались. Я хотела подплыть к краю, и вот там оказалась куча крабов. Посмотрите, с каким видом бассейн в 3-м отеле. Если честно, это немножко жутко. Здесь вот лежаки, тут джакузи, и здесь Андрюша в сауне. Кстати, о саунах в Португалии. Будьте готовы, что тут почти никогда не бывает жарко. Сегодня очень пасмурно, погода немножко испортилась. Из-за этого очень сильные волны, это супер залипательно, все ходят, снимают. Смотрите. Даже не знаю, передает ли экран всю мощь, но поверьте на слово, это очень впечатляет. Даже бассейны, в которых мы были вчера, не работают. Мы попробовали здесь сфоткаться на Polaroid. Интересно, что там получилось. Ну и пока фото проявляется, 9-е правило. Не забывайте делать побольше памятных снимков. Мы ждем автобус. Андрей, как всегда, нервничает. Покажешь, что нам подарили в отеле? Он не может, он что-то проверяет, как всегда. Вот такой джем. Я не знаю, сможем ли мы взять его с собой в самолет. Открытку и маленькую такую ручку. Очень мило. В принципе, нам очень сильно понравилось. Вы сами все видели, можем рекомендовать. Я бы на самом деле вернулась. Ну, знаешь, типа как наше место. Помните, я говорила, что автобусы на Мадейре всегда приходят вовремя? Так вот, этот испортил статистику и опоздал на 13 минут. Мы, признаюсь не без грусти, попрощались с портом Монежем и поехали дальше. В этот раз у нас была всего одна короткая пересадка в Фуншале. Вы удивитесь, но город вовсю готовился к Новому году. Да-да, именно тут, в этой вечной весне, среди зелени и цветов, происходят главные новогодние гулянья, а цены на билеты вырастают в десятки раз. Мы попрощались с Фуншалом. Пока-пока, Фуншал. И приехали на последнюю точку для финального хайка. Ну что скажешь? В погоне за приключениями мы пересекли весь остров. Я уже устал ехать. Ты, блин, спал. Для меня вот именно это что укачивало. Я как человек, который всю дорогу бодрствовал, а не отдыхал, как некоторые, скажу, что это было очень тяжело. Не знаю, сколько часов мы ехали. 3 часа по серпантину, вверх-вниз, вправо-влево. Сейчас мы покушаем и двинемся в путь. Небольшой хайк. Вроде как дорога туда-обратно 2,5 часа занимает. Надеюсь, что будет красиво, несмотря на то, что немножко пасмурно. Понаслаждаемся, пофоткаемся, поснимаем и полетим домой. Все, мы выходим. Идем небольшой хайк. Я уже все рассказала, пока. Я знаю, но я просто повторю. Если вам вдруг покажется, что как-то много людей идет нам навстречу, Я надеюсь, мы успеем вернуться до ночи. то вам не кажется. Вышли мы довольно поздно. И тут, наконец-то, можно сформулировать самое последнее правило. Выделяйте на эту тропу целый день. Оцените мою обувь сегодня. Оставили трекинговые ботинки в рюкзаке у Андрея. Так как сапоги занимают много места, приходится идти в них. В принципе, очень красиво, можно уже идти назад. Я считаю, тоже можно назад идти.
Кажется, начинается дождь. Я вообще-то мыла сегодня голову. Ради этого, что ли? Как вы уже, наверное, догадались, каким-то дождиком нас не испугать. Так что мы пошли дальше. А навстречу нам шло все больше людей. И где-то тут с нами случилось кое-что интересное. Мы встретили того самого француза. К сожалению, мы даже не сделали общее фото. Но эта встреча, можете поверить, была очень приятной. Представляете, как это здорово встретить знакомого где-то на далеком острове посреди океана. Тем временем дело шло к закату, а мы были только на середине пути. Но на переживание времени не было, потому что мы просто влюбились в этот вид. This my excavation to days Ну что, тут на закате нашего последнего дня на Мадейре мы и закончим наше видео, наверное. Конечно, нас еще ждет весь вот этот вот путь назад, а потом самолет в порту, но все самое интересное мы вам уже показали. Так что спасибо, что смотрите. everything that happens from now. This is pouring rain. This is paralyzed. Ну хватит спойлерить, ты все сразу расскажешь. Завтра встать, пораньше встретить рассвет, потом перейти в другой город, потом там еще побыть 2 дня, потом пойти в другой, и там в ваннах покупаться, а потом поехать домой. Все, видео кончилось, спасибо. Все равно это никто не будет смотреть. Это небо! Я вижу небо, в нем тишина, я поднимаюсь в небо. Небо моя звезда. Ура! Андрей! Что случилось? Мышь, птица, мышь. Мертвая мышь. Ну, это же не может дверь. Во-первых, можно бежать. Бежать легче, чем идти медленно. На небо за звездой. И ты. Высоко. Во-вторых, можно идти по диагонали. Вот так. Такая малюсенькая порция у Маши. И вот такая. Какая хорошо, Андрей. Можно идти задом. Это самый комфортный способ для ваших коленей. Наша основная задача — найти туалет для Андрея. Вот такие лайфхаки. Я нашла кроликов с моим зрением. Кролики — это коты, они куда-то делись. Ты когда-нибудь кушал в облаке? Я буду в своем платье вот так вот сидеть и смотреть дневники Бриджит Джонс. Здесь Подожди, я включил еще. Ну что, почему ты начала? Боже, какой пустяк! Сделать хоть раз что-нибудь не так. Свободно только небо над головой моей. Эй, почему?